Так, ребят, третья часть, третья часть, я так понимаю, заключительная. Хочется подвести итог. Я почитал комментарии, которые пишут разные люди. Да? Ну, вы должны понимать, что всегда есть кому нравится, кому не нравится, кто просто пишет, да. Мы понимаем, что некоторые компании, которые увидели, как по биоросту пошло движение, некоторые компании включились, ну, вы знаете, как их называют, хейтеры. Я не блогер, у меня другие задачи, да, но мне дали задачу это все объяснять. Есть эти фирмы, в принципе, есть люди, которые этим занимаются, ну, вы сами понимаете, можете по их сообщениям увидеть, кто они есть. Поэтому им всем добра, спасибо, что они вникают в наши препараты. Да, мы примем все замечания, которые произошли, и с датой и с насыщением, чтобы и цвета все было одного. Это все в процессе. Это сегодня была планерка, все расписано, какие должны быть действия. То есть это спасибо, спасибо вам за критику. Спасибо. Принимаем. Все, все, что это сможем, исправим. Тут момент такой, что нам у нас идут заказы, и нам не хватает производственных мощностей чтобы их выполнять. Сейчас, ну вот я вам сейчас рассказываю, как есть, да. И почему не можем сейчас развивать? Потому что нету, во-первых, специалистов. И во-вторых, война и мы в таком месте находимся. Ну, из Запорожья. Вот только что мы с вами снимаем видео, да, сколько вот сейчас там. Ну, 7 часов, только вот над нами дрон пролетел. Прямо над нашим офисом вот так пролетел. И полетел написано на Кичкас. Это вот реальное время. Вот, вот, вот в таком мы живем. Поэтому о развитии... Предприятия пока речи нет, нам надо удержать то, что есть. И улучшить это. Это да. Но вот тут вопрос с объемами. Понимаете, тут начинают расписываться объемы, потому что есть ряд компаний, которые заходят с нами на долгосрочное сотрудничество. И там у них объемы, которые мы должны будем выполнять. Ну, грубо говоря, мы с ними подписываем контракт, обязуемся, что мы будем поставлять столько-то, столько-то в такие-то сроки. Ну, они там свое обязуются платить там так-то, так-то. Вот. Поэтому, если ну, мы не призываем вас это покупать. Мы вам показали, вот есть препараты, ну, мы, люди, которых вы слушаете и видите, которые увидели. Вот спросите у Геннадия, что он считает, работает белорус или нет на самом деле. Он прошел лично, он молодец, с опрыскивателем все снял вообще ему, ему Антону Люмину Анатолию Васильевичу Зубалевичу отдельное спасибо. Зубалевича я почитал, почитал Геннадия Ивановича, как, как за него пишут. Ну, вы поймите, он сам получил препараты, сам обрабатывал, и вот у него яблоки. Вот послушайте его, что у него с яблоками произошло. Это он, ну, это для него, для него чудо. И по яблокам еще есть вот Игорь Лепчишин, у него яблоки, он работал весь сезон, ну яблоки супер. Еще есть хозяйство. То есть это то, что работает. И это органика, биоорганика, нового поколения. Понятно, что люди, которые ставят препараты, им это не нравится. И они пытаются это всячески ну, замять, убрать, и, ну, как осквернить, грубо ну, говоря, хейтом заниматься. Ну, чтобы мы на них не обижаемся, мы из этого берем опыт. Понимаете, есть положительный опыт, есть негативный опыт. Главное, что ты с него возьмешь. Вот ситуация. Поэтому всем этим четырем человекам все отдельное спасибо. Э, даст Бог, будем дальше продолжать работать. Для вас всегда будут препараты. Все. Если у вас будет желание, рассказывайте людям. Нет желания для себя работайте. Вы проделали хорошую работу. Все. Э, ну так просто дальше живут процессы. Ребята и землю обработали. То есть они дальше увидят, что происходит с землей. Это препараты, которые работают. вот, вот такой смысл. Еще, еще хотел бы в третьей части еще одну баночку вскрыть. Это давайте вскроем квартоцит. Чтобы вы еще посмотрели разницу между, что это все с одного, с одного места, это с одного реактора. Просто разные, разные слои. Ну так, так по технологии получилось. Вот мы берем. которые перемешали. Обязательно. Квартоцит который без перемешивания. Тоже пахнет запах канализации. Вот вы понюхайте жидкость, если есть запах канализации, посмотрите в нее, там должны плавать такие маленькие-маленькие такие уже колонии, они там... И запах должен быть такой ну, неприятный, но это бактерии, это, это их они выделяют, это их ферментизация. И вот. Раз. Вот такая э, темная жидкость. А теперь давайте посмотрим, которая, которая у нас с перемешиванием. Это которые идут на десятки, на двадцатки. Скрываем. Это которая у нас с перемешиванием, с перемешиванием глубоким. Видите, она черная такая. Но это светленькая. Вот. Может быть, что у нас много реакторов. Например, квартоцида у нас там 5 реакторов. Да, у нас, ну там, триходербина, там у нас там 10 реакторов там, по 1000 литров, грубо говоря. Ну, технология я вам не могу рассказывать. Это ж коммерческая тайна. Поэтому может быть светлее жидкость, может быть. Но это питательный раствор, это не вода. Он должен, смотрите, пахнуть немножко канализацией. Такой запах такой легкий. Все, и у него такие маленькие частички должны быть. Жидкость может быть светлее. Вот давайте сейчас, давайте ауксию глянем. Вот аукси, у нас, да. О, вот у нас пломба. Открываем. Перемешали. Ну, уксид такой, вообще такой, жесткой канализацией пахнет, потому что мы его выделяем из зерен там горчицы, пшеницы. Вот видите, по сути светлая жидкость, ну такая, мутничок такой, мутничок. Ну тут это кислота уксусная, которая очень мощная для формирования геометрии листа, для формирования геометрии плодов. Он, это в начале, в первой обработке его обязательно нужно давать по листу. И если мы обрабатываем семена, Туда тоже надо его немножко давать. Он пробуждает мощную корневую. Мы его выделяем из, из, ну, по очень интересной технологии. Так, а давайте теперь перемешанный глянем. открываем пломбу, сбалкиваем. Видите, низ оксида более там, да, там все равно там идут процессы еще, он более, ну, более такой темный. А вверх светлый без перемешивания вот вся логика поэтому ну, мы исправим наливы я думаю. если будем работать на рисунке если у нас будет э, возможность это делать поэтому вот смысл по препаратам я вам показал могу вам еще открыть еще другого вида органоминерального но оно одинаковое будет, потому что оно готовится по другой технологии. Бактерии и грибы выращиваются в специальных реакторах, в реакторах в специальных условиях, на специальном питательной среде. Там очень много факторов, чтобы они хорошо росли. Там, с барбатированием совсем. А эти препараты готовятся другим путем. Путем смешивания кислот и углерода, который насыщен металлами и микроэлементами. Вот. Он и запах у него такой очень едкий. Ну, вот, Григорий хорошо о нем рассказывал, да. но он рабочий. Так пахнут эти вывернутые кислоты, эти биожидкости, которые мы добываем из органических продуктов. Понимаете? И этот запах, это запах урожая. Много людей, которые обработали и видели, как работает универсал, например, что он делает, как он развивает листовую массу, как он слабый поднимает все растения. Ну, я думаю, понятно по нему, что его открывать ну, что его открывать. Или давайте откроем последнее, последнее это осталось. Давайте я усин открою. Ой, универсал. Универсал. Вот это органоминеральное минеральное удобрение. Тут кислоты, биожидкости и микро- и макроэлементы. Это вообще надо постоянно давать по листу. Постоянно. Новые клеточки отросли, через недельку обработали. И новые клеточки получили, и пиролидин и гликолевую кислоту, и все микро, и макро и мезоэлементы, из чего им строится. Все. Поэтому раз в неделю этот препарат должен по листу проходиться. У него стоимость 90 гривен литр. Все. Его там надо на ведро 300 или 400 грамм. Раз в неделю 300 грамм. Это сколько? 30 гривен в неделю вы даете по своему ведро, выпрыскиваете на, весь, ну, свою плантацию. 30 гривен, разве это дорого? О, такой запах, как я, паленый, жженый, все. Так, видите, это я еще его плохо перемешал. Его плохо помешал, там много углерода. Вот так, помешать. О. Е -е -е. Ага. Вот. Ну это они видно слили перец, ну, без сбалтывания. Теперь давайте сбалтыванием посмотрим. Так, мы вот разболтали его. темнее там углерод он сейчас постоит некоторое время видите разница с емкости набрали с одной емкости до да, забрали это вот это углерод он немного постоит и осядет вот так вот и он осветлится кислоты вверху будут там будет углеродник вот универсал так мы ну, основные препараты осветили объяснили ситуацию поэтому я думаю, так будет понятнее всем, потому что много вопросов люди задают. Мы, то есть мы пришли к вам с этими препаратами, которые мы знаем, что работают. Поэтому, ну так, спасибо.